Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. Из 7 вопросов повестки дня на очередном заседании сессии Народного собрания Абхазии депутаты обсудили только 3, и лишь по одному из них принято окончательное решение. Все подробности в материале Гугут Севардания. В начале заседания депутаты рассмотрели вопрос об избрании на должность судьи Гудаутского района Айвиты Попава. Ее кандидатуру на сессии представил депутат Валерий Агарба. В соответствии с конституционным законом о судебной власти, по результатам рассмотрения заявлений и представленных материалов, исходя из уровня профессиональной подготовки, стажа и опыта работы, квалификационная коллегия судей Республики Абхазия рекомендовала кандидатуру Пагава Айвиты Витальевны на должность судьи Гудаутского районного суда. В итоге путем тайного голосования Айвита Попава была избрана на должность судьи Гудаутского района подавляющим большинством голосов. Далее депутаты рассмотрели законопроект о внесении изменений в закон о декларировании доходов, расходов, имущества и обязательств имущественного характера государственными служащими и депутатами. Проект представил депутат парламента Гиви Квартия. Поправки вносятся в наименование закона и определение круга 7 декларантов. Хотелось бы отметить, что президент также неоднократно говорил о приверженности этому закону и о его необходимости. Поправка вносится в наименование закона и предлагается изложить в следующей редакции. Закон Республики Абхазия о декларировании доходов, расходов, имущества и обязательств имущественного характера государственными служащими, должностными лицами и депутатами. То есть вносится понятие «должностные лица». Также пункт 4 части 2 статьи 2 изложить в следующей редакции. Но я ее не буду зачитывать. Это определение должностного лица, взятое из Кодекса об административных нарушениях, которое используется в разных законах. Это определение. Единственное, что сюда добавлено, это определение для сотрудников контрольной палаты, то есть одна фраза. Также следующая поправка – это определение круга членов семьи декларанта. Пункт 8 статьи 2 изложить в следующей редакции. Член семьи декларанта – супруг, супруга, несовершеннолетние дети, родители декларанта. Совершеннолетние дети – родные братья и сестры, находящиеся на иждивении декларанта. Ну, иждивение отражено у нас в семейном и в гражданском кодексе определения иждивента. Также в части 1 статьи 6 после слов «кандидат в президенты» дополнить словами «и кандидат в вице-президенты». Это была такая в предыдущем законе, на мой взгляд, техническая неточность. И самая, наверное, важная часть изменения в статье 16. Статью 16 я предлагаю изложить в следующей редакции. Настоящий закон вступает в силу с 3 апреля 2021 года. Представитель президента в парламенте Саида Бутба подчеркнула важность создания действенного механизма, который позволит декларировать доходы, расходы и имущество госслужащих. Вместе с тем, по словам Саиды Бутба, в законопроекте есть некоторые противоречия, на которые важно обратить внимание. Первый момент касательно, законопроектом предлагается внести изменения в наименование в текст законопроекта, уточняя, что он распространяется также на должностных лиц. При этом хотела бы обратить внимание, что и действующий закон, который у нас сейчас есть, он и так распространяется на должностных лиц и определяет понятие, кто такие должностные лица. Кроме того, понимая, что госслужащие, все госслужащие в той редакции, в том дефиниции, которая здесь определена, они также являются должностными лицами, поэтому разделять эти две категории, госслужащие и должностные лица, не представляется возможным, чтобы как-то их отдельно выделить. Кроме того, хотела бы обратить внимание, вот Батал Эдуардович об этом частично сказал, относительно того, что в отсутствии нашего закона о госслужбе, главное, на что будет обращено внимание правоприменительное, к определению понятия, кто же такие должностные лица, на которые этот закон распространяется. И в этом определении, которое изложено в новой редакции, в сравнении с действующим законом, есть некие внутренние противоречия, которые не позволяют определить, на какие конкретно круг лиц, кто является, собственно, должностными лицами. При этом то определение, которое в кодексе, вот Гиви Анатольевич сказал об этом, оно не полностью воспроизводит кодекс об административных правонарушениях. У нас и в Уголовном кодексе, и в иных других законах есть понятие должностных лиц. А законопроект предусматривает, также момент вступления его в силу. Мы все четко понимаем,
понимаем, что у нас уже был принят когда-то закон о внесении закона о декларировании, который ввиду того, что он вступил в силу, а тот закон, в который вносилось изменение, он не вступил в силу, так и остался вопрос с правовой силой этого закона, который вносил изменения. Хотела бы обратить внимание, что этот закон вносит изменения в закон, главный закон, как бы я буду называть его таким образом, и определяет иной срок вступления его в силу. Определяет его 3 апреля этого года. Но при этом этот закон, который значит, мы сейчас принимаем, где это написано, что он вступает в силу с момента принятия закона о декларировании. И возникает правовая неопределенность, с какого момента этот закон, который устанавливает, что закон вступает в силу с 3 апреля, когда же он вступает в силу, в этой части это большая юридическая в этом смысле проблема, которая на стадии правоприменения может вызвать определенные вопросы. Значит, этот закон о внесении изменений в закон о декларировании сужает перечень лиц, на которые распространяется декларирование. И кроме того, у нас нет критериев для отнесения лиц к лицам, находящимся на иждивении, что тоже возникнет ряд проблем на стадию реализации. При этом, понимая, что нам закон о декларировании как механизм, который обеспечивает противодействие коррупции, нужен, хотела бы, чтобы вы, может быть, обсудили эти вопросы, чтобы мы понимали, что эти противоречия, которые в нем есть, не позволят до конца реализовать те цели и задачи, которые перед ним стоят. Для работы этого закона необходимо принять закон о государственной службе, считает депутат Батал Тапагуа. Мы не можем принимать и не должны принимать законопроекты, которые не будут работать. Тут стоит у нас вопрос. Если ты голосуешь за это, я закончу свои мысли. Я внимательно тебя слушал. Слушай теперь меня внимательно. Если ты голосуешь за... Я никого не обвиняю, я говорю свою мысль. Я выражаю свою мысль. Если ты голосуешь за этот закон, значит ты против коррупции. Если не голосуешь, ты чуть ли, как говорится, не за это. Эта постановка такая на улице и везде. И поэтому это не дает нам возможности, значит, в тот раз тоже мы хотели внести эти изменения, которые сейчас Гиви внес. Тогда нам не дали внести это. Значит, послушай, дай слушай спокойно. Значит, внесли сейчас, я ничего против не имею. Правильно сделали, что внесли, я этот вопрос поддержу. Но мы с вами тогда сказали, слушайте, давайте примем закон о государственной службе. И чтобы это нормально вступил. Если у нас задача стоит провякать, проголосовать, и оно не будет работать, нет вопросов. Все, как говорится, проголосуем, оно ничего не будет работать. Но мы должны подходить к этому. Что у нас, амнезия, что ли? Мы тот раз принимали и написали, после принятия закона о госслужбе, оно должно быть вступить. Более того, я, например, говорил, что даже после принятия закона о госслужбе полностью этот закон не будет работать, пока декларацию о доходах не сдает все население. Некоторые депутаты высказались в поддержку данного законопроекта. Я прошу вас поддержать инициатора Гиви Анатольевича Кварчия, принять этот закон в окончательном чтении. Если будут, как говорят здесь опять, у нас, оказывается, никакая правовая база не готова к вступлению этого закона, мы можем потом, дорабатывая, вносить изменения. Но в конце концов, друзья, нельзя 2 созыва парламента мусолить этот закон и не принимать его под, не хочу говорить, что это разного рода надуманные причины, однако очень многим людям так кажется. С чем я не согласен, и это сказать тоже не должен. Хотя, еще раз повторюсь, я считаю, что круг декларантов должен был быть шире. Вместе, совместно с исполнительной властью, с кабинетом министров, с администрацией президента мы можем дополнить, постоянно вносить изменения, знаки препинания там, и так далее, можно бесконечно. Но в итоге мы просто забалтываем, как говорится, тему. Давайте мы его поддержим. Если есть конкретные предложения, хорошо, я в принципе не против, чтобы приняли опять в первом чтении. Но если есть конкретные предложения, давайте тогда сейчас их выскажем и внесем, и тогда уже в окончательном чтении тоже можем принять. Это, я думаю, тоже такое компромиссное тоже решение. Но оставлять его, против него голосовать, я считаю, что это кардинально неверно, это будет совершенно неправильно. Вот моя позиция, спасибо.
В итоге народные избранники проголосовали за антикоррупционный закон в первом чтении. Депутат Гиви Кварчи предложил проголосовать за проекты во втором окончательном чтении. Но это предложение не прошло. Далее парламентарии рассмотрели законопроект о внесении изменений в Кодекс Республики Абхазия об административных правонарушениях. Как известно, изменения связаны с предложениями президента об ужесточении мер в отношении майнинга криптовалют. Как сказал депутат парламента Илья Гуния, принять данный законопроект можно только в том случае, если деятельность по добыче криптовалют будет полностью запрещена. Я не понимаю, первый вопрос, это когда мы говорим о должностных лицах, почему конфискация имущества здесь убрана. Это раз. Законопроект и второе. Законопроект в целом не предполагает запрет деятельности на майнинг криптовалюты. Весь законопроект предполагает только штрафные санкции на незаконное подключение, прежде всего. Поэтому, принимая этот законопроект, мы просили до этого, и я сегодня тоже хочу узнать, мы этот вид деятельности запрещаем на какой-то период времени или не запрещаем? Потому что через месяц этот запрет заканчивается. Получается по этому законопроекту, который мы принимаем сегодня, что по усмотрению можно будет кому-то майнить, заниматься майнингом криптовалюты, а кому-то нельзя будет заниматься майнингом криптовалюты. И тогда возникает вопрос, по какому принципу будет разрешаться или не разрешаться. Если мы в данный момент не рассмотрим, мы можем рассмотреть, принять любое решение. Такое, неважно. Его отправляли на комитет, обсуждали, внесли изменения. Все, что можно было, согласовали. Ну, сейчас, если его торпедировать, не принимать, ну, это дело хозяйское, кто как голосует, пускай голосует, вопрос не в этом. Но здесь, например, четкая ситуация тоже, мы за то, чтобы незаконно работали майнинги или нет. Получается, если мы за то, чтобы майнинги незаконно работали и не дать возможности их ликвидации с точки зрения закона, как положено, и наказывать, тогда мы не голосуем. Мы не даем рычагов конкретных и наказывать людей, которые вне закона это делают. Так что вопросов никаких нет. Каждый голосует, как он считает нужным. По словам депутата парламента Гарри Кокая, законопроект об административных правонарушениях напрямую связан с антикоррупционным законом. И без вступления в силу одного другой не будет работать. Поэтому он призвал не голосовать за данный законопроект. Я вообще призываю коллег не голосовать за эти оба законопроекта. Спасибо большое. Не голосовать, да. Хотя бы посидеть, посмотреть, как будет, да. Это не мой проект, это был проект, который нужен нашему государству. Борьба с коррупцией, это... А теперь я понимаю, что здесь никто бороться ни с чем не хочет, а хочет участвовать в коррупции все вместе, да. И что мы здесь принимаем, это популизм, да, вот это популизм выходит, а не то, что говорили вы. Популизм именно вот это, да. За данный законопроект депутаты так и не проголосовали. На повестке дня было всего 7 вопросов, однако рассмотреть удалось только 3. Заседание сессии парламента продолжится в понедельник. Кугу Савардани, Эльдар Дамиров, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. 12 марта по инициативе Федеральной налоговой службы России состоялась онлайн-конференция между руководством ФНС Российской Федерации и Министерством по налогам и сборам Абхазии. На повестке дня вопросы реализации программы формирования общего социального и экономического пространства между Российской Федерацией и Республикой Абхазия на основе гармонизации законодательства обеих стран, сообщается на сайте МНС Республики Абхазия. Со стороны МНС РА в конференции участвовали исполняющие обязанности министра по налогам и сборам Мираблогуа, начальник управления информационных технологий Тимур Куправа и начальник правового управления Батал Царгуш. Со стороны в конференции участвовал заместитель председателя ФНС Российской Федерации Дмитрий Вольвач. Вольвач презентовал ряд программных продуктов ФНС для ознакомления с ними абхазских коллег. В частности, речь шла о применении онлайн-контрольно-кассовой техники, ее успешном внедрении в России, серьезных правовых в части учета оборотов от мелкого до крупного
крупного бизнеса и так далее. Также Вольвач презентовал автоматизированную систему контроля налога на добавленную стоимость. Система позволяет контролировать все операции по вычету или возмещению НДС при осуществлении торгово-хозяйственных операций. Вольвач также выразил готовность взаимодействия налоговых служб двух стран для совершенствования имеющихся в Республике Абхазия систем налогового администрирования. 11 апреля состоятся выборы в органы местного самоуправления Абхазии. Сейчас в районных и городских избирательных комиссиях идет процесс регистрации инициативных групп по выдвижению кандидатов. В Сухумском избиркоме, к примеру, зарегистрировано 26 таких групп. Сария Кварасхелия продолжит тему. В этом году выборы пройдут с учетом поправок в закон о выборах в органы местного самоуправления, внесенных парламентом 3 февраля. В частности, речь идет об изменении процедуры голосования. Ранее избиратели вычеркивали имена кандидатов и оставляли фамилию того, кому отдают свой голос. Новая процедура будет аналогична той, которая принята на парламентских и президентских выборах. Избиратель будет ставить галочку рядом с фамилией кандидата, которому отдает свой голос. Кроме того, графы «против всех» на выборах в органы местного самоуправления не было и не будет. Сухумская избирательная комиссия продолжает регистрацию инициативных групп по выдвижению кандидатов в депутаты городского собрания. Раньше городских депутатов было 26. Нынешний состав депутатов городских приняли решение о сокращении количества депутатов. Их сейчас будет 19. Соответственно, избирательная комиссия, нам пришлось поменять границы округов и участков. Мы сделали примерно более равную схему, чем раньше была. Где-то по 2000 человек принимают участие в выборах на каждом участке. Было внесено через парламент изменение о том, что избирательная комиссия стала отдельным юридическим лицом, потому что в бюджете города все, что бюджет тратит, это у них запланировано. Статей не было в городском бюджете, поэтому избирательную комиссию выделили отдельной структурой, отдельным юридическим лицом. Сейчас мы занимаемся этими документами, и мы уже в соответствии с законом будем выплачивать то, что должны, то, что предоставил нам город. На сегодняшний день здесь зарегистрировано 26 инициативных групп. Кандидатами в депутаты выдвигаются в основном мужчины, но есть и 2 женщины. Работают они в разных сферах. Есть архитектор, чиновник, стоматолог, предприниматель, инженер и юрист. Самый старший кандидат – 1968 года рождения. Самый молодой – 1996. Есть еще и один действующий депутат, который будет выдвигать свою кандидатуру повторно. Выборы должны пройти одним, или могут не состояться, если не будет явка. Но второго тура не будет. Или же будут повторные, если не состоятся повторные выборы. А так простое большинство побеждает. Из-за пандемии постоянно выборы переносились. Это у нас периодически происходит. И вот сейчас, надеюсь, тоже эпидемиологическая обстановка будет нормальная, ничего не произойдет и выборы пройдут. Если, не дай бог, будет ухудшение, может будет принято руководством страны решение о переносе выборов еще раз. Заявки мы принимаем до 22 марта. Со 2 марта начали до 22 марта. Выдвижение кандидатов в депутаты собрания начинается за 40 дней и заканчивается за 20 до выборов. Избирательное объединение вправе выдвинуть одного кандидата по одному избирательному округу. Ни одно избирательное объединение пока не зарегистрировано, отметил Рисма Гадинджел. А вот и информация по некоторым районам республики. В Гагарском районе 25 избирательных округов. На сегодняшний день здесь зарегистрировались 10 инициативных групп. В Гудаутском на 29 избиркомах уже зарегистрировались 30 инициативных групп. В Сухумском районе в 15 избирательных округах 28 инициативных групп. В Гулрыбском на 10 избирательных округов 11 инициативных групп. В Ачимчирском 32 округа и пока 31 инициативная группа. В Тхорчалском 15 избирательных округов и 3 инициативные группы. Выборы в органы местного самоуправления Абхазии состоятся 11 апреля. Сария Кварасхелия, Сергей Каджая, Абхазское телевидение. К вечеру пятницы поступила информация о том, что Сухумская избирательная комиссия зарегистрировала уже 29 инициативных групп по выдвижению кандидатов в депутаты городского собрания.
В МЧС Абхазии состоялась традиционная встреча руководства спасательного ведомства страны с абитуриентами, планирующими поступление в профильные вузы МЧС России, а также с родителями абитуриентов. В этом году подано 18 заявок на поступление в Академию гражданской защиты и Академию государственной противопожарной службы МЧС России. Абитуриенты будут сдавать экзамены по математике, физике, русскому языку и физической подготовке. Министр по чрезвычайным ситуациям генерал-лейтенант Лев Квициния особо подчеркнул, что с каждым годом требования к поступающим становятся все строже. В этой связи абитуриентам необходимо с особой ответственностью подойти к экзаменационным испытаниям, соизмерить свои возможности и базовую подготовку со спецификой будущей профессии и связанными с ней трудностями реальной службы. Нерадивое отношение курсантов к учебному процессу, а также нарушение уставного порядка и дисциплины будут жестко пресекаться вплоть до отчисления из вузов. Лев Квициния пожелал всем абитуриентам успеха во вступительных испытаниях, которые стартуют во второй половине весны. Ветераны Отечественной войны народа Абхазии, представители общественной организации «Аруа» передали в дар Илорскому храму пицунскую икону Божией Матери с надписями на абхазском языке в честь святого Георгия Победоносца. Пицунская икона Божией Матери признана самой древней святыней Абхазии. Обновленную икону создал за 5 месяцев иконописец Абхазской православной церкви. Глава Абхазской православной церкви отец Виссарион провел специальный молебен на абхазском языке в честь Пресвятой Богородицы о спасении нашей Родины. На иконе помимо Девы Марии впервые изображены Евстафий Апсильский и Георгий Победоносец. Пицунская Матерь Божия – это особое место для нашего народа, потому что это первопрестольный град. Это впервые такая икона написана, чтобы на образе Пицунской Матери Божией там архангел Гавриил и Михаил. Потом было время, когда добавили там Пицунский храм, это все, это как бы копия. Я вот, значит, видя нашу ситуацию, наше положение, мы нуждаемся в защите от этих агрессоров. Значит, решил изобразить здесь Евстафия Апсилийского и Победоносца Георгия, чтобы они защищали нас. И Матерь Божия своими молитвами. Вот так родилась эта икона. Сегодня это богослужение произошло, слава Богу. Дай Бог, чтобы вы слышали слова священнослужителей, которые обратились к нашему народу, чтобы мы были едины, чтобы наше мнение, касаемое нашего народа, целостности, мнение по отношению к врагам, по отношению к нашему народу, к нашему государству. И дай Бог нам всем мира и добра. 14 марта в воскресенье Управление по делам молодежи и спорта администрации города Сухум проведет мероприятие, посвященное трагическим событиям мартовского наступления в ходе Отечественной войны народа Абхазии. В его рамках запланировано посещение могилы первого президента Абхазии Владислава Ардзенба и мест боевой славы, расположенных вдоль линии реки Гумиста. Начало мероприятия в 10 часов в селе Нижняя Ишера Сухумского района на западной стороне реки Гумиста. У мемориала первого президента и у расположенных неподалеку памятников павшим защитникам Апсны состоится возложение цветов и венков. По пути ветераны расскажут представителям молодого поколения мартовской наступательной операции в своем боевом пути. Акция завершится зажжением свечей у мемориала павшим героям, расположенного у Верхнего Гумистинского моста. 15 марта в фойе Абхазского драматического театра имени Чанба состоится мемориальный концерт Государственного камерного оркестра Республики Абхазия «Вечная память героям Апсна». Он посвящается героям, погибшим в ходе наступательной операции по освобождению Сухума 15-16 марта 1993 года и всем воинам, отдавшим свою жизнь за освобождение Апсна. В мемориальном концерте примут участие солисты Абхазгосфилармонии, гости, солисты оркестров «Геликон Опера», музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко, Академического Большого театра России и другие артисты. В Доме Москвы открыта выставка работ российского писателя и художника Анатолия Ким под названием «Сухумская рапсодия». Ким – знаковая фигура русского авангарда. Его произведения переведены на 24 языка мира. Кроме того, писатель часто выступает как художник и оформитель своих книг. Некоторое время Анатолий Ким находится в Абхазии, где занимается творчеством. В частности, пишет стихи и картины. На экспозиции представлены 20 живописных работ, посвященных Абхазии. В основном это наброски и иллюстрирующие
демонстрирующие прекрасные уголки природы. Выставка организована культурными фондами «Платформа» и «Апсны Русь», Центром правозащиты российских граждан в Абхазии при поддержке Думы Москвы и ресторана «Апра». В Абхазии у меня сразу вернулось желание большое и рисовать, и писать стихи. И вот за то время, что я здесь прожил, я написал целую книгу стихов. И вы видите, появилась целая выставка моих работ абхазских. В этих работах отразилась вся моя радость, да, вся моя радость и все мое глубокое волнение от моим соприкосновением с абхазской судьбой. Дело в том, что у меня живопись и рисунки такого особого направления, которое называется дзенскими, да, эстетика дзен. Коротко скажу вам, это единственное впечатление, которое случается у человека один раз, да, и надо уловить это мгновение. Я рисую не мотив, не пейзаж, да, не там ландшафт или там морской пейзаж, марина. Я рисую впечатление от соприкосновения с самым большим маленьким уголком этого мира. В Сухуми вводится ограничение на подачу электричества. В связи с перегрузом трансформаторных мощностей на подстанциях Сухум-1 и Сухум-2 будут производиться отключения по нагрузкам по ситуации ориентировочно на час. Как сообщил нам начальник СОЭС Тимур Джинджолия, графика отключения электричества как такового нет. По его словам, увеличение потребления электричества наблюдается из-за наступивших мартовских холодов и из-за деятельности майнинг-аппаратов. Как только спадут нагрузки, электричество перестанут отключать, сказал начальник СОЭС. И сейчас информация о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в выходные дни в Абхазии ожидается переменная облачность. В субботу без осадков, в воскресенье возможен слабый дождь. Температура воздуха ночью +1, +6, днем +8, 13. Температура морской воды +9. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.